Lada Largus, Renault Logan, ну и все такие модели. Очень частая проблема — гремят суппорты. Понятно, можно заменить направляющие, можно поджать пружинки вот здесь и вот. Ну, на мой взгляд, вот самое оптимальное решение. Вот эта часть, вес большой, но при этом она ничем не закреплена. Можно здесь стяжку поставить пластмассовую, но она как-то выглядит ненадежно. Нагрев суппорта, как она себя поведет. Вот восьмерочная пружина с задних колодок, боковое крепление колодок и крючочек. Ничего не стесняет движение. Пружину ставить в распор, я считаю, что это неправильно. Суппорт должен поджиматься. При этом движение ничем не ограничивается. Вот качаешь. Решение простое. Отверстие на 3 мм. И крючочек. Тут можно тоже, конечно, просверлить, какое-нибудь крепление сделать, но необходимости в этом не вижу. Посмотрим, как зарекомендует себя